Как-то по-тупому у меня все истории загрузились. Ну да ладно. Мишку забрала сейчас, пока туда-сюда. Потом спать. И дальше взахлеб смотреть свой сериальчик любимый. Не надо. Не надо. Не надо нас багировать. Не надо. Я тебя не фотографирую. Нет. Не надо багировать. Я не фотографирую, я снимаю историю. Историю? Да, историю снимаю. У тебя что во рту застряло? О божечки, о божечки, о божечки. И кто пришел, и кто пришел, и кто пришел. Тара-та-та-та-та-та-та-та. Истерика, истерика, истерика. Мама, а где мои штаны? А где ты штаны потерял? Ну, а где их штаны? Где твои штаны? Ай. А кити, а мультики, а телевизики, кити? Включи мультики на телевизоре. Да. Ну, включи. Нет, не могу. Ну, кити сама. Ну, попроси меня. Мама, кити мультики. Ну, попроси волшебное слово, скажи мне. Ну, я уже попросил. А волшебное слово? Пока не скажешь волшебное слово, мультики не включу. Мама, кити. На букву П какое слово? Мамочка любимая, кити, меня мультики. Мамочка любимая. А волшебное слово какое? Ну, я уже сказал. А пожалуйста. Оки, ты на весы сел? Любимое место.